Академическая наука во-первых она должна представить тексты. во-вторых сейчас институт литературы готовит 12 двенадцатитомное издание фундаментальная история украинской литературы с древнейших времен до современности. А на основе этой академической истории литературы можно уже спокойно работать и учителю, и преподавателю высшего учебного заведения, потому что это уже оценка известных ученых-литературоведов. По словам специалистов, сегодня академическая наука не ограничивается теорией. Разработки ученых внедряются в качестве учебных программ в средних и высших учебных заведениях. В Приднестровье по такой схеме ведется преподавание украинского языка и литературы в школах и ПГУ. Что касается исследовательской деятельности, в этом году в свет вышло 65 научных публикаций, половина из которых – работы приднестровских ученых. Это люди, которые не просто, скажем, берут предмет и изучают его по чужим монографиям. Это люди, которые работают с первоисточником, работают в архивах, работают с теми массивами, которые недоступны вообще, не то что студент, а многим преподавателям. Общаясь с ними, мы, по сути, общаемся с первоисточником. Визит украинских ученых в Приднестровье проходит в рамках празднования Дней украинской письменности. Уже состоялся ряд научных конференций и круглых столов. Еще одним результатом стало подписание договора о сотрудничестве ПГУ с Национальной академией наук Украины.